Приглашаю, чтобы мы открыли Божье Слово, книга пророка Исаии, 30 глава, 21 стих, Исаия 30:21. «И уши твои будут слышать слово, говорящее позади тебя. Вот путь, идите по нему, если бы вы уклонились направо и если бы вы уклонились налево». Sasha, só para me certificar, esse é o texto que fala este é o caminho, andai nele, não É é? isso mesmo, sim. Ok, tá bom. Bom, o nosso assunto aqui, hoje, por orientação do Senhor, é sobre a palavra revelada. И тема сегодняшней проповеди по руководству от Бога, тема называется «Открытое слово». Nós escolhemos esse texto do profeta Isaías, como poderia ser muitos outros da Bíblia. Мы vыбрали этот текст из книги пророка Исаии, но это могли быть и многие другие стихи из Библии. Eu vou tentar aqui, em poucas palavras, fazer para os irmãos um resumo do que é a palavra da vida e a palavra viva. И я попытаюсь вам коротко объяснить, сделать резюме, что такое живое слово и что такое слово жизни. Há uma diferença muito grande entre palavra da vida, que os irmãos podem encontrar simplesmente na letra, e a И palavra viva, que está na revelação. есть очень большая разница между словом жизни, то, что вы можете увидеть, это буквы, то есть слово по букве, и живым словом. Живое слово– это откровение. Eu vou explicar isso para a igreja de uma maneira prática, И я для церкви объясню, для вас объясню это практическим образом, para que os irmãos tenham capacidade de perceber as diferenças. чтобы у вас была способность понять эти различия. Em primeiro lugar, é preciso fazer algumas considerações importantes. Сначала нужно сделать важные замечания. Primeiro, a Bíblia, ela tem duas origens. Первое, у Библии есть два истока. Nós temos o histórico e У нас, е- temos o profético. у нас есть историческая основа и есть пророческая основа. Então, os irmãos vão encontrar na Bíblia uma série de fatos históricos relacionados. Вы можете в Библии найти целый набор исторических фактов, которые связаны между собой. Mas quando nós entramos na revelação, Но nós когда, saímos do histórico e vamos para o profético. но когда мы входим в откровение, тогда мы выходим из исторического контекста и переходим в пророческий контекст. Porque toda a Bíblia, do Gênesis até o livro do Apocalipse, ele mostra um projeto para salvar o homem. Потому что вся Библия, начиная от Бытия до Откровения, она показывает один проект, чтобы спасти человека. Está registrado, então, ali situações que demonstram historicamente o comportamento do homem. И там записана ситуация, которая исторически показывает то, как вел себя человек. E mostra com clareza o propósito de Deus que deseja salvar o homem. И там четко показывается Божье желание, которое заключается в том, чтобы спасти человека. Mas é muito importante entender que o centro do projeto de Deus está firmado na figura gloriosa do Senhor Jesus. Но очень важно понять, что центр Божьего проекта, он утвержден, сконцентрирован на фигуре, на образе Господа Иисуса. Ele é o autor e o consumador da nossa fé. Он начальник и он совершитель нашей веры. Então, o centro desse projeto, Итак, o centro do projeto é revelado pelo Espírito Santo. центр этого проекта, он открыт Духом Святым. Sem o Espírito Santo, nós não alcançamos o profético nem o projeto de Deus. И без откровения Духа Святого мы не достигаем, не можем понять ни пророческий контекст, ни Божий проект. Por que isso? Porque somente o Espírito Santo pode revelar o Senhor Jesus na palavra. Почему? Потому что только Дух Святой он может открыть Господа Иисуса в Слове. Então vamos entender uma coisa muito importante nesse momento. A Поэтому Bíblia, давайте, pode falar. поэтому давайте поймем кое-что очень важное в это время. A Bíblia tem dois fundamentos. У Библии есть два основания. Ela tem a inspiração
e a revelação. У нее есть вдохновение и есть откровение. Toda a Bíblia foi inspirada por Deus. Вся Библия, она была вдохновлена Богом. A palavra diz, lá na segunda carta de Pedro, no capítulo 1, que nenhuma profecia da Escritura é de particular interpretação. Во втором послании Петра, в первой главе написано, что Писание нельзя разрешить само собой. Então, ela não é uma coisa que o homem escreveu, ela foi inspirada por Deus. То есть это не то, что человек просто написал, это было вдохновлено Богом. Mas vejam, o que nos transporta da letra inspirada para o profético é uma ação do Espírito Santo. Но смотрите, что нас переносит от буквы, которая была вдохновлена Богом, переносит к пророческому действию, к пророческому смыслу. Это действие Святого Духа. Essa ação do Espírito Santo nos tira da letra e nos transporta para a revelação, onde está o profético. Это действие Духа Святого, оно забирает нас из этого контекста буквы и переносит нас к откровению Святого Духа в пророческий контекст. É por isso que nós insistimos em explicar para os irmãos que isto é um mistério. Поэтому делаем акцент на этом, чтобы вам объяснить, что это является тайной. Jesus é um mistério revelado pelo Espírito Santo. Иисус– это открытая тайна, тайна, открытая Святым Духом. Assim, a palavra revelada Таким só é, образом, só é encontrada na revelação do Espírito. поэтому открытое слово, оно может быть, его можно найти только по откровению от Духа. E agora eu vou deixar com os irmãos aqui uma preocupação nossa como pastores. И сейчас я вам хочу рассказать о чем переживаем мы как пасторы. Sem a revelação, nós podemos cair na razão. Без откровения мы можем перейти в интерпретацию по разуму. E a razão, ela comporta todos os argumentos humanos. И когда мы говорим о интерпретации по разуму, мы говорим, что это включает в себя все возможные человеческие выдумки. Então, se eu vou para os argumentos humanos, eu passo a ter uma religião simplesmente. То есть не выдумки, а аргументы. То есть если я использую человеческие аргументы, то я просто перехожу в религию. E eu consigo acomodar filosofia, teologia, religião, tudo isso se comporta bem na razão. И поэтому я могу применить и философию, и теологию, и религию. Это все очень хорошо укладывается в этот концепт разума. Então é muito importante entender neste culto qual é a diferença entre inspiração e revelação. Поэтому на этом богослужении очень важно понять, какая разница между вдохновением и откровением. Então, onde está a principal diferença? A principal diferença está no alcance da palavra. И где находится первое различие? Первое различие находится как раз в том, как достигается слово. Se eu uso somente a letra inspirada, eu alcanço uma religião. Если я использую только букву, которая была вдохновлена, то я достигну просто религии. Se eu entro na revelação, então eu alcanço o profético. Но если я войду в откровение, тогда я достигну пророческого уровня. Mas vamos explicar isso de uma maneira mais clara, usando o texto que nós lemos. Но давайте объясним это более понятно, используя тот текст, который мы прочитали. O texto diz: escutei uma voz por detrás de mim que dizia: Este é o caminho, andai nele. Там было написано так, что слово, которое услышали, слово, которое говорило позади тебя, вот путь, идите по нему. Então a letra inspirada está indicando o caminho. Este é o caminho. Итак, буква, вдохновленная буква, она указывает путь. Вот путь. Muito bem, apontou o caminho. Até aí não tem nenhuma dificuldade de entender. Итак, указан путь, до этого момента нет никакой проблемы в понимании. Jesus é o caminho, ele Иисус, morreu,
Pode traduzir. Jesus Да, é o caminho, Иисус– это путь, ele morreu pelos nossos pecados, Он умер за наши грехи, ele é o Salvador do mundo. Он спаситель мира. Eu não preciso ter revelação para entender isso. И мне не нужно иметь откровения, чтобы это понимать. Isso por si só a letra explica. Это само собой объяснимо, то есть буква, она сама объясняет это. Isso é o que nós chamamos de palavra da vida. И называем мы это слово жизни как раз. Sim, porque toda a Bíblia é a palavra da vida. Да, потому что вся Библия, она является словом жизни. Os irmãos vão encontrar lá, por exemplo, eu sou o pão da vida. Вы увидите, в Библии написано так, что «Я есть хлеб жизни», Eu sou a água da vida. «Я есть вода жизни», Eu sou a ressurreição e a vida. «Я есть воскресение и жизнь», Eu sou o caminho e a verdade e a vida. «Я есть путь и истина и жизнь». Toda a Bíblia é a palavra da vida. Вся Библия– это слово жизни. Isso nós encontramos na letra. И это мы видим, когда мы читаем Библию как букву. Eu pergunto para os irmãos, isso é ruim? Não, isso é muito bom. Я хочу спросить, это плохо? Нет, это очень хорошо. Mas para nos levar à eternidade, nós precisamos mais do que isso. Но чтобы нам пойти в вечность, нам нужно больше, чем это. Nós precisamos da revelação. Нам необходимо откровение. Essa é a diferença entre palavra da vida e palavra viva. И в этом как раз разница между словом жизни и живым словом. Então vamos ao texto. Итак, давайте текст прочитаем. A Bíblia diz assim: Este é o caminho, andai nele. Библия говорит так, вот путь, идите по нему. Já é diferente. Это уже по-другому. Andai nele quem? Nele quem? Em Jesus. Jesus é o caminho. Идите по нему, это по кому? То есть идите по Иисусу, потому что Иисус– это путь. Para andar no caminho, eu só consigo andar no caminho debaixo de uma orientação do Espírito Santo. Я могу идти по пути только под руководством Духа Святого. Somente o Espírito Santo consegue conduzir a igreja no caminho. Только Дух Святой, Он может хранить, вести церковь по пути. Por isso que a palavra diz assim, eu escutei uma voz por detrás de mim. Поэтому в Библии так написано, что будут слышать слово, говорящее позади. Essa voz por detrás de mim é a revelação. Этот голос, который позади нас говорит, это голос, это откровение. Eu imagino que Isaías deve ter visto vários caminhos. Я представляю, что Исаия, наверное, видел много разных путей. Então foi preciso o Espírito Santo apontar o caminho. Este é o caminho. Поэтому Духу Святому нужно было указать и показать вот именно вот этот путь. Para ele não errar o caminho. Для того, чтобы он не перепутал путь. Não escolher um caminho errado. Чтобы он не выбрал неправильный путь. Então, a voz do Espírito Santo é que vai orientar a igreja para achar o caminho para a eternidade. Голос Духа Святого – это именно этот голос, он направит церковь, чтобы найти путь в вечность. Os irmãos sabem por quê? Знаете почему? Porque o caminho, além de ser novo, é vivo. Потому что этот путь он не только новый, он и живой. A Bíblia diz que é um novo e vivo caminho. Библия говорит, что это путь новый и живой. Ele é dinâmico, ele muda. Он динамический, он меняется. Então, somente com a luz da revelação será possível discernir qual é o caminho. Только благодаря свету откровения можно различить, где этот путь. Eu vou parar aqui para fazer uma pergunta para os irmãos. Я хочу здесь остановиться, чтобы задать вам вопрос. Mudou alguma coisa no que eu estou dizendo? Что-то изменилось в том, что я говорю? Sim, mudou muito. Много изменилось, да. Por que mudou? Почему изменилось? Porque entrou a revelação. Потому что пришло откровение. A revelação entrou no texto que nós lemos e nos transportou agora para um outro entendimento. Откровение, оно вошло в тот стих, который мы прочитали, и перенесло нас к другому пониманию. Essa ação que nos transporta da letra para a revelação é o que nos interessa nesta obra. И это действие, которое нас переносит от буквы к откровению, это как раз то, что нас интересует в этот момент.
Essa ação do Espírito Santo se chama revelação. И это действие Духа Святого, оно называется откровение. Então, a Bíblia, que era somente palavra da vida, agora é uma palavra viva. Итак, Библия, которая просто слово жизни, оно теперь стало живым словом. Ela tomou vida, ela transformou. То есть Библия, она изменила жизнь, она трансформировала ее. Ela saiu da letra. То есть это слово, оно перестало быть словом по букве. Então, quando ela sai da letra, ela passa a ser revelada. То есть слово, когда оно перестает быть просто по букве, оно становится открытым словом. Porque para andar no caminho, nós precisamos consultar a palavra revelada, a palavra viva. Потому что, чтобы идти по пути, нам нужно вопрошать через открытое слово, через живое слово. Porque é ela que vai nos mostrar o caminho. Потому что это слово, оно покажет нам путь. Quando, meus irmãos, quando o Espírito Santo dá revelações na palavra aos fiéis, Итак, когда Дух Святой дает откровение в Слове своим верным, ele faz isso para nos manter no caminho. Он делает это для того, чтобы сохранить нас на пути. E todas as vezes que os pastores, os obreiros pregam uma palavra revelada, И каждый раз, когда пастор или труженик проповедует открытое слово, uma palavra que não é letra, ela é revelada, слово, которое не по букве, но открытое слово, acontecem ações do Espírito Santo no meio da igreja. тогда происходит действие Святого Духа среди церкви. Eu vou dizer uma frase que eu gostaria que os pastores guardassem. Я хочу сказать одну фразу, и я хотел бы, чтобы пасторы запомнили эту фразу. Quanto mais obediência à palavra revelada, mais ação do Espírito Santo. Чем больше есть послушание открытому слову, тем больше есть действие Святого Духа. Quanto mais nós pregamos a palavra revelada, mais a igreja fica viva. Чем больше проповедуем мы открытое слово, тем больше церковь становится живой. Mas eu não quero me demorar muito aqui. Eu vou citar um outro texto para terminar. Я не хочу сильно затягивать время, я еще один другой стих процитирую, чтобы закончить. Vamos a um texto muito conhecido de todos, Давайте откроем стих, который все знают хорошо. que é o texto lá de Êxodo, no capítulo 12, que fala da saída do povo do Egito. Это исход 12 глава, где говорится об исходе израильского народа из Египта. Os irmãos conhecem bem o que aconteceu naquela noite. Вы знаете хорошо, что произошло в ту ночь. Era o momento da saída do povo do Egito, eles sacrificaram o cordeiro e passaram o sangue nas portas. Это когда народы не собирались выходить из Египта, они принесли в жертву агнца и нанесли кровь на двери. Algumas orientações foram dadas, eles tinham que comer depressa, com cajado na mão, com as sandálias nos pés. Были им даны определенные руководства, им нужно было есть быстро, с посохом в руках, обувь на ногах должна была быть. Isso é o histórico, isso está na Bíblia. Это исторически все написано, это историческая часть, это все есть в Библии. Se você pegar a Bíblia e ler, isso está lá na Bíblia. É letra. Если вы возьмете Библию и прочитаете, это все в Библии, это буква. Mas quando nós entramos na palavra revelada, Но когда мы говорим об открытом слове, a revelação nos mostra o profético. тогда откровение показывает нам пророческое. Qual é o profético? А что такое пророческое? Aquele momento simboliza o momento da saída da igreja. Этот момент он является образом выхода церкви. É o mesmo período da noite. Это тоже время, когда ночь. Uma noite que se abateu no mundo. Ночь, которая захватила весь мир. Nós todos estamos vendo essa noite. И мы все видим эту ночь. De guerras, Войны, de fome, голод, de doenças, болезни, da família destruída, семьи, которые разрушаются. O mundo que está muito conturbado, Sasha, não sei se você sabe o que é isso. O mundo está em convulsão. Мир, он как будто в конвульсиях, он такой неспокойный. Esse é o momento da noite.
Это как раз время, когда ночь. Ao mesmo tempo, é o momento que nós vamos sair do Egito. И в то же самое время это то время, когда мы будем выходить из Египта. O que é que nós precisamos nesta hora? И что нам нужно в это время? Do sangue. Нам нужна кровь, Precisamos do sacrifício. нам нужна жертва. Nós dependemos do sacrifício de Jesus. Мы зависим от жертвы Иисуса. Jesus é o nosso Cordeiro libertador. Иисус– это наш агнец-освободитель. O mesmo Cordeiro que tirou o povo das mãos de Faraó Это тот же агнец, который забрал народ из рук фараона. será o mesmo Cordeiro que vai tirar a igreja do mundo, И это тот же самый агнец, который заберет церковь из мира. porque o arrebatamento da igreja se aproxima. Потому что восхищение церкви, оно приближается. Naquele dia, o sangue do Cordeiro livrou o povo das mãos de Faraó. В тот день кровь агнца, она избавила народ от рук фараона. O povo saiu do alcance de Faraó. Faraó não tinha alcance sobre o povo. Народ вышел из зоны, где фараон их мог достигнуть. То есть E фараон a, не me- смог достигнуть этот народ. e a mesma coisa está acontecendo hoje com a igreja. И то же самое происходит сегодня с церковью. Quando ela alcança a revelação, ela sai das mãos de Faraó. Когда церковь, она достигает откровения, она тогда выходит из рук фараона. Os irmãos estão vendo que a revelação nos tira da letra e nos põe no profético? Вы видите, что откровение, оно забирает нас с уровня буквы и приносит нас в пророческое понимание. Como que nós entramos no profético? Как мы входим в пророческое? Pela palavra revelada. Через открытое слово. Então, fica claro a diferença entre palavra na letra e palavra revelada. Итак, есть понятна разница между словом по букве и открытым словом. A letra é uma coisa boa. Буква– это хорошая вещь. Nós precisamos conhecer a letra, Нам нужно знать букву, ler a Bíblia, читать Библию. mas o que nos vai levar para a eternidade é o profético. Но что нас приведет в вечность– это пророческий контекст. Somente a palavra viva traz Только, uma ação do Espírito Santo. только живое слово, оно приносит действие Святого Духа. E essa ação do Espírito Santo é que vai nos conduzir à vida eterna. И это действие Духа Святого, оно приведет нас к вечной жизни. Deus nos abençoe. Deus abençoe a cada família aqui Пусть nesta Господь noite. благословит вас, благословит каждую семью в этот вечер. Volto a palavra ao pastor Zafar. Передаю слово пастору Зафару. Прежде чем мы продолжим, может быть, у братьев есть откровение, которым они хотели поделиться, Se os irmãos têm dons para compartilhar, podem compartilhar agora. дары. Dons. Eu tenho uma visão, Pai do Senhor Jesus. Мир Божий, у меня видение есть. O Senhor me concedeu uma visão que durante a mensagem, Видение я видел, что во время проповеди eu via que um anjo do Senhor, ele visitava alguns lares. я видел, что ангел Господень, он некоторые семьи посещал. Eu via que duas senhoras e um varão recebiam Bíblias novas. Я видел, что две сестры и один брат, они получили новые Библии. O anjo trazia essas Bíblias. Ангел принес эти Библии. Eu via que as Bíblias antigas, o que me chamava a atenção, И на что обратил внимание, что старые Библии, é que faltava até algumas páginas. Elas estavam envelhecidas e faltavam algumas páginas de alguns livros. что эти старые Библии, они, кроме того, что были старыми, в них не хватало некоторых страниц в некоторых книгах. Em um caso, até mesmo faltava um livro inteiro do Velho Testamento, dos И, profetas menores. и в одной из Библий не было вообще одной книги Ветхого Завета, то есть одной книги из малых пророков, эта книга отсутствовала. Mas eu vi que as Bíblias novas não, elas estavam completas e elas eram fáceis de compreensão porque elas tinham um brilho que vinha И da eternidade. я видел, что новые Библии, они были полными, и их было легко понимать, потому что у них был свет, который был из вечности. Essa visão. Такое видение. Eu entendo, irmãos, que o Senhor está mostrando
essas Bíblias que faltam algumas partes, porque a Bíblia na letra nós perdemos, ela sai da nossa vida. Qualquer palavra na letra se perde. И я понимаю, что Бог показывает эти Библии, которых не хватает страниц. Это слово, которое по букве, потому что когда мы читаем слово по букве, оно забывается. Ao contrário da palavra revelada, ela alcança a alma. Но противоположность этому, открытое слово, оно достигает души. Há um salmo que diz: Guardei a tua palavra no meu coração. Есть псалом, который говорит, что слово твое сокрыл я в сердце своем. A palavra revelada, ela alcança a alma do homem. Потому что открытое слово, оно достигает души человека. Ela marca a nossa vida para sempre. Оно делает отметки в нашей жизни, которые остаются навсегда. Eu creio que é isso que o senhor está mostrando na visão. Я думаю, что это как раз Бог Ricardo, показывает. Visão. Видение еще. Eu via os irmãos que estão presentes no culto, estavam no campo de batalha, estava acontecendo uma batalha. Видение видел битву, поле битвы, и братья и сестры, которые были на служении, они участвовали в этой битве. Alguns tinham espada na mão, outros tinham punhal, só o punhal na mão. У некоторых был меч в руке, у других была только рукоятка от меча в руке. Mas durante a mensagem eu via que todas as espadas e os punhais eram trocados por espadas novas. И во время проповеди я увидел, что все мечи и все рукоятки, они были заменены на новые мечи. E apesar delas serem maiores, com maior alcance, Sasha, elas eram mais leves e mais fáceis de manejar. Несмотря на то, что эти новые мечи, они были больше по размеру, более длинными, но они были более легкими, и ими действовать, манипулировать было проще. Então, com essas espadas maiores e mais leves, o povo da igreja de Samarcã e também os que tiveram, eles avançavam na guerra, conquistando a terra. Foi essa a visão. И с этими новыми, более длинными и более легкими мечами братья и сестры, кто сегодня на служении, смогли иметь успех в этой битве и захватить землю. Такое видение было. Eu dou discernimento, Nairo? Oi, pode passar. Eu entendo que o senhor está mostrando exatamente o alcance. И я понимаю, что Господь именно показывает, что мы достигаем чего-то. A revelação é leve, ela é fácil, Откровение, оно легкое, его просто, ela traz paz ao coração. и его легко понимать, и оно приносит мир в сердце. E ela nos liga com o nosso Salvador. И оно связывает нас с нашим Спасителем. E a palavra na letra, ela tem um alcance muito pequeno. А слово по букве, оно короткое, оно не может достигнуть далеко, как короткий меч. Ela só serve para essa vida. Оно имеет отношение только к этой жизни. Creio que é isso que o senhor está mostrando na Я visão. думаю, что это Господь хочет показать в видении. Pastor Uma Zafar? visão também. Tem uma visão também. Pois não. Paz do Senhor a todos. Мир Божий всем. Eu estava um pedaço do culto no trânsito, por isso não consegui estar com os irmãos o tempo todo. Я часть служения был в пробке, не могу с вами все время быть, поэтому. Mas no final da mensagem, que eu já estava presente, eu tive uma visão muito semelhante à primeira visão que o senhor mostrou. Но в конце проповеди, когда я был на служении, Господь показал видение, которое очень похоже на первое. Eu via que eram feitas inspeções nas Bíblias de todos os irmãos, todas da igreja. Я видел, что у всех братьев и сестер в церкви происходили проверки Библий. E eu via que essas Bíblias estavam realmente precisando de uma manutenção. И я видел, что Библии, они как раз нуждались в том, чтобы их починить. E elas eram mergulhadas num tanque de óleo. И их погружали в емкость с водой. Ой, с елеем, прошу прощения. De tal forma que quando elas saíam, eram tiradas, as Bíblias estavam todas novas, completas, e uma espada que estava junto delas, saía junto,
já completamente afiada para ser usada. И когда эти Библии поднимали из этой емкости с елеем, то Библии, они были новые, полные, и вместе с Библиями поднимался оттуда меч, который был наточен для того, чтобы им можно было действовать. A sua visão, viu? Такое видение. Eu entendo que o senhor está mostrando a diferença do nosso entendimento. Здесь я понимаю, что Господь показывает различия в нашем понимании. O senhor quer dar um novo entendimento da palavra a todos nós através do óleo, através do Espírito Santo. Господь хочет дать новое понимание слова каждому из нас через елей, через действие Святого Духа. Essa espada afiada, essas Bíblias afiadas, novas, esse é um novo entendimento, um novo alcance daquilo que a palavra revelada pode nos dar. Это новый наточенный меч, новые Библии – это то новое, то, что открытое слово хочет нам дать, то новое понимание. Aleluia, Senhor. Glória a Jesus. Слава Иисусу. Slava Bogu. Мы можем помолиться и завершить наше служение. Пожалуйста, пастора. Agora podemos orar e terminar nosso culto, por favor, alguém dos pastores. Pastor Ricardo, talvez, né? Por favor, Ricardo. Pastor Ricardo, помолиться. Amém. Vamos orar. Senhor amado, adoramos o teu santo nome por esta palavra maravilhosa que recebemos nesse culto. Помолимся, Господь, мы благодарим за это чудесное слово, которое мы получили на этом богослужении. Senhor, porque a tua palavra ela é viva e eficaz. Господь, потому что Твое слово, оно живое и действенное. A palavra revelada tem dado a vitória para o povo de Deus espalhado pelo mundo. И открытое слово, оно дало победу Божьему народу, который по всему миру находится. Te louvamos porque o Espírito Santo não nos deixa errar o caminho, Senhor. Мы прославляем Тебя, потому что Дух Твой Святой не позволяет нам уйти с пути. E o Senhor tem sempre nos ensinado, Senhor, como andar na tua presença. И, Господь, Ты всегда учил нас, как ходить в Твоем присутствии. Te adoramos pela comunhão com os irmãos de Samarcand, de Kiev, Благодарим Тебя за общение с братьями и сестрами, pelas crianças também, que são muito usadas. за детей, которых Ты также очень используешь. Aceita o nosso culto, Senhor. Continua conosco. Прими наше богослужение, продолжай быть с нами. E ainda em teu nome dizemos que o amor de Deus, И во имя Твое говорим, чтобы любовь Бога, a graça gloriosa do Senhor Jesus Cristo, чудесная благодать Господа Иисуса Христа, a comunhão, a revelação, a direção do Espírito Santo de Deus esteja sobre cada um de nós, agora e para sempre. Amém. общение, откровение Духа Святого, оно было с каждым из нас сегодня и всегда. Аминь.